Когда я открываю окно на кухне, несмотря на дрожание электрических глаз от холода и застывшую наледь медовых сот окон, квартира начинает принадлежать Вселенной. И больше не моргает вместе со мной, но лает лиловым лаем собаки и заливается гнусавым гулом троллейбуса с гулящими, что смотрят, быть может, в мое окно. Когда я открываю окно на кухне, квартира перестает моргать вместе со мной, мерцать и проваливаться во Вселенной. Ее прокалывает игла суетности и, нанизанная на нитку становления, она превращается в бусину на браслете необходимости или в черту на бесстрелочном циферблате абсолютного времени, по которому можно ходить, как по моей квартире, и обернувшего всю землю, как чувство пространства и часа спящего.